Я, кстати, каждый концерт примерно провожу перепись населения. Мне вот в этот раз интересно, есть кто первый раз на нас пришел? Достаточно много людей. Как вам, норм пошумить? Ништяк. Знаете, иногда вот так вот сидишь и думаешь, что, ну, как бы, новый материал там пишешь, придумываешь, но что-то ничего не пишется, и в груди какая-то пустота. Подводка все еще 10 из 10.
Окей, следующая песня для алдов «Призраки зимы».
Открытие, я слышал их первый раз и жестко протащился. The Barber, класс! Ну и нам что-то пошумите за. Нифига кто-то сейчас так высоко фигачил, я думал, это гитары футбольщик. Класс, респект, респект. Финальная песня на сегодня, ребята. Ну, наша, естественно. Песня называется «Я держусь».
Ваше здоровье, господа и мадамы. Очередное спасибо вашему прекрасному городу. Спасибо прекрасному вам. Спасибо группе Барбер. Спасибо группе Гортбоун. Спасибо клубу Эклипс. Спасибо нашему дорогому Дмитрию Мусину. Спасибо Лене, Сереже. Все заебись. Но не забывайте, что человек человеку волк. Здрасте, вы на канале. Можно небольшой красивый вопросик задать? Давай. Такое микроинтервью. Здравствуйте, вы на канале. Сегодня у нас 3 вопроса к группе Wolves. Так, первый вопрос.
Так, извиняюсь. Так, первый вопрос. Волк хоть и не лев, но... Пиво пьет. О, ну. Ну, зачет. Второе. Я всегда один. Это стиль жизни. Это... Это цифра. Я всегда... Один это цифра. А это вопрос с подвохом, блядь. Главное не тот, кто прав, а тот, кто... Умен. Лев. Сначала вообще не как волки даже. Поговорками.